Дешевое SEO, его не бывает. У нас был клиент, где общий бюджет на SEO продвижение 55 тысяч долларов ежемесячно был. Все равно результат даже при таких бюджетах не сразу идет. Если вам предлагают SEO за 500 долларов, там, за 1000 долларов и обещают вам топы, это очень сложно сделать, практически нереально. Базовый бюджет, с которым имеет смысл начинать, ну, минимум это 2500-3 тысячи долларов в общем. Это, естественно, инвестиция такой, как фундамент железобетонный заливается в то, чтобы потом компания просто росла и дальше.